Всем привет! Мы опять ночной вылаз проверить путики. 2 недели не проверял. Сейчас товарищ согласился со мной сходить. Ну, я думаю, почему бы и нет. Мы с ним разошлись. И он пошел на точку сбора, разводить костер и ждать меня. А я заодно проверю путики. Потом приду к нему, попьем кофейку, перекусим. Передохнем. Так, первая точка. Ну и она пустая. Кто тут приходил? Ну, сейчас вот шла метель. И пусто. Тут, походу, собаки были. Сейчас я подкормлю и пойду дальше. След припорошило снегом. Сейчас оттепель. Так, подходим к следующему. 2 недели не проверял, так как ездил в деревню. У меня там тоже стоят капканы. Там дядька их проверяет. Тоже пусто. Ну и встречался с товарищем, который тоже охотится. Сказал, за весь сезон одну добыл. И что-то вообще голяк. Даже там какой-то есть в другой деревне мужик, который ловит в сезон очень много куниц. И то, говорит, наверное, даже десяток не наскреб. Это вот в этом сезоне с куничками проблема. Так, ну здесь тоже, походу, пусто. Да, все стоит. Сойку мыши съели. Кунички нету. Ну и нигде не натоптано. Понятно. Ну ладно. Пойдем дальше. Так, подходим к следующему. Вот, еще в деревне, что хотел сказать. Сперли один у меня капкан в деревне. Завелся у нас какой-то один нехороший человек. Как бы в тех местах охотились в основном мы там с товарищем. Как бы проверяешься, звонишь. Можешь не проверяться, пусто. Прочее. Какой-то в том году украл у меня один капкан, у него 2. И сейчас тоже у меня один куничий украл. Но снега там нету. Не найти. Кто это был? Короче, будут торопить. О, попался. Звереныш. Опять горностай. Ну, хоть что-то. Сейчас, ладно, я его достану. Ну, вот такой зверь. Чтобы не было светло, попался за пальцы. Не знаю, кто это. Хвостик. Вроде пару волосин черных есть. То ли маленький горностай, то ли ласка. Ну, вроде непонятно. Грязненький весь. Сейчас буду его вытаскивать. Там уже все сожрано. Перезаряжусь. И пойдем дальше проверять. Ну, хоть что-то. Не пусто. Не знаю, что с ним сделать. Посмотрим. Самый дальний мой капкан в глухом лесу, на старой вырубке. Здесь у меня был пролов горностая, потом белка попалась. Так, сейчас у нас здесь, да, пусто все. Никого нету. Мышки одни пируют.
Досадно. Ладно, сейчас я подкормлю. И еще 2 остается. Пойдем дальше. Идем к предпоследнему нашему капкану. На этом путике у меня на 1 капкан стало меньше. В прошлый раз у меня 1 капкан нашли. Хорошо не украли. Просто показали, что ай-яй-яй, я тебя нашел. Я его забрал. Но здесь у нас тоже все пусто. Ни следов, ничего. Тут все замерзло. Сейчас я сюда докину. И пойдем на костер, а потом последний проверять. Там вдали уже виден костерок. Товарищ меня ждет на перекус. Сейчас перекусим, попьем кофейка, поболтаем и пойдем дальше. Камера нам не передает. Вот, видно. Шаурма подогревается. Сейчас погреется. Перекусим. Кофе попьем. И пойдем дальше. И подходим к финальному капкану. Следов вообще не видать. 1 только лисий попался по всей дороге. Посмотрим, что у нас здесь. Так, это не это место. Так, сейчас я найдусь и тогда включусь. А, нет, все правильно. Ошибся немножко в темноте. Я тут в прошлый раз припрятал все получше. Ну тут без результатов. Все стоит на месте. Мыши обглодали бобриное мясо. Никого нету. Ну ладно. 1 горностай нас порадовал за сегодня. Пойдем мы домой. Всем спасибо. Всем пока. До новых встреч.